пожаловать на мой канал, посвященный обзору и ремонту аудиоустройств. Сегодняшний обзор будет посвящен виниловому проигрывателю ELAC Miracord 630. Данный виниловый проигрыватель был представлен на рынке с 1969 по 1972 годы и относился к так называемой 600 серии. Модель относится к классу устройств с роликовым приводом, приводящимся в движение четырехполюсным асинхронным мотором. От 610 модели она отличается почти в 2 раза более тяжелым диском. В случае установки синхронного двигателя иного тонарма 610 модель превращается в 650, а 630 в 660 модель. Устройство, в общем, можно охарактеризовать как очень качественное изделие. Опять же, можно начать с очень тяжелого алюминиевого диска весом 2,3 кг. В настоящий момент это самый тяжелый диск, который я держал в своих руках. Необходимо заметить, что сам ролик стоит родной, без каких-либо признаков задубелости или раскисания. Опорный подшипник насыпного типа, к моему удивлению, имеет пластиковый корпус и не имеет сепаратора. На форумах, что русский, что английский, периодически вспыхивает полемика, чем можно заменить устаревшую заводскую смазку Мелкот М55. На одном из иностранных сайтов проведено целое расследование, ссылка в описании. Мои попытки замены смазки смотри во второй части видео. Автоматика устройства заслуживает отдельного упоминания. Она не просто сложная, а очень сложная. Далеко не факт, что после полной разборки удастся собрать все обратно. Смазка, где она осталась, все еще оставалась жидкой. Мотор был не заклинивший и легко позволил смазать бронзовую втулку опорного подшипника. Тонарм заслуживает отдельного упоминания. Его развитая механизация отрабатывает только в момент запуска или в самом конце проигрывания, в зоне яблока. В остальное время тонарм сам по себе. Весьма необычно выполнена настройка прижимной силы в виде пружины внутри тонарма. Получается, что грузиком противовеса мы всего лишь устанавливаем 0 проигрывателя, а прижим устанавливаем посредством вращения шайбы сверху. Антискейтинг тоже достоин отдельного упоминания. Его настройка выполняется посредством вращения кольца у основания тонарма. Сам антискейтинг выполнен в виде комбинации пружины и рычага. Такой вариант исполнения вызывает минимальные изменения натяжения пружины во всем диапазоне положения тонарма и, в отличие от грузика, позволяет точно настроить вес антискейтинга, и в отличие от пружины, сила натяжения которой различна по длине. Стоит также обратить внимание на систему крепления двигателя. В нормальном режиме он висит всего на 2 точках, а не на 3 или 4, как обычно. Таким образом, в демпфировании участвует не только ролик, но и сам двигатель. Третье крепление всего лишь ограничивает степень свободы двигателя от сильного перекоса, например, при транспортировке. Отдельно стоит упомянуть возможность установки фонокорректора на германиевых транзисторах вместо платы внутри проигрывателя. По умолчанию там стоит заглушка. У меня аппарат оказался с 2 неисправностями, а именно с нерабочим микролифтом и неработающей автоматикой позиционирования. Внутри корпуса была обнаружена пластиковая хромированная деталь, которая отломилась от рычага микролифта. Приклеивать ее обратно не было никакого смысла, поэтому я в месте крепления сделал отверстие в 3 мм и прикрутил латунную компьютерную стойку высотой 15 мм. Установка рычага обратно показала верность решения. Немного позже было замечено, что на поднятый микролифтом тонарм оказывает влияние антискейтинг. Причиной оказалась внезапно засохшая смазка в тормозной втулке. В ней имеется отверстие, благодаря которому можно немножко расшатать ось, вытянуть ее на сантиметр и смазать. В результате тормозные свойства вновь стали доступны для настройки. Что касается работы автоматики позиционирования, то причина крылась в прилипании медной пластины с фрикционом к пластиковой опорной втулке. Были попытки смазывания и подкладывания шкурки, но добиться стабильной работы у меня так и не получилось. Остальные работы были связаны с протиркой и смазкой узлов, которым было не страшно подлезть, ну и заменой сгнившего демпфирующего поролона в пружинах ножек. Последний служит для уменьшения резонансного шума,
передаваемого от ящика к столу проигрывателя. Опорный подшипник асинхронного двигателя легко снимается и смазывается. Я смазывал обычным бытовым маслом. В части смазки опорного подшипника диска у меня было сделано несколько попыток. Изначально я смазал подшипник обычной литиевой смазкой, Литол-24 и прочие высокотемпературные автомобильные смазки синего цвета. Но потом у меня заиграла совесть, так как литиевые смазки весьма агрессивны и приводят к набуханию резины и хрупкости пластика. В итоге была приобретена относительно нейтральная смазка Циатим 221F, и по итогу ей я и набил подшипник. Основная проблема в смазывании подшипника заключается в том, что чтобы его вытащить, нужно снять кольцо автоматики. Чтобы его снять, нужно снять целых ворох деталей механизма. Кольцо при этом будет упираться в корпус, поэтому отвинчиваем винты со стороны диска и ослабеваем со стороны тонарма. Кольцо автоматики сделано не из нейлона, а что-то вроде карболита. Смазка на деталях хоть и была, но меня не устраивала, поэтому попутно всю верхнюю автоматику я смазал силиконовой смазкой с добавлением фторопласта. После установки всех деталей обратно, кольцо стало вращаться сильно легче. В процессе повторной смены смазки решил на всякий случай снять размеры подшипника и его шариков. Диаметр шариков я намерил 3,2 мм. Ближайший эквивалент 3,175. Внутренний диаметр подшипника 10 мм. Наружный 20 мм. Высота 6,66.
На этом все. Подписывайтесь, ставьте лайки. Низкой вам детонации и высоких децибелов сигнал шум.